Добрый день, с вами Павел и сегодня у нас будет распаковочка материнской платы ASUS Z170P Материнская плата была куплена в магазине розетка.com.ua Гарантия на нее 36 месяцев По коробочке Ну, в общем Тут написано какие разъемы Это мы потом отдельно все посмотрим На обратной стороне у нас куча всякого интересного. Описание всех портов. DVI, HDMI, USB Type-C. Но это мы посмотрим уже на самой материнской плате, какие разъемы присутствуют. Открываем. Документация. Откладываем. В комплекте два кабеля SATA для подключения винчестеров сама материнская плата. Так, пока в сторонку. И тут у нас еще что? Диск драйверов. Книжечка по подключению портов на корпус, питание и все такое. В общем, инструкция. И Пару непонятных болтиков каких-то мелких. Панелька на заднюю панель. И все. Так, теперь посмотрим саму материнскую плату. Вот так она у нас выглядит красивенько. Вот у нас чипсет за 170. Вот у нас сокет. 151 11, 51. защитка стоит какая-то мы ее снимать не будем закрывайся так по портам питание присутствует 24 пин присутствует 4 порта на ddr4 причем у нее два канала далее у нас pci express PCI, PCI Express X16, PCI Express X1 и pci порт. Также у нас присутствует порт M2 для подключения внутренних SDD. 4 SATA. Ну и в принципе такой USB. Корпус питания, кнопка. Задняя панель. Выходы у нас. Мышка клавиатура PCNA2. DVI. HDMI это у нас USB Type-C, USB 3.0, USB 2.0, сетевой и звук.